Всем доброго дня, в эфире северокорейский новостной дайджест «Ветер Чучхе». Это как «Спокойной ночи, малыши», только для взрослых. Раньше всем одинаково нравилась вот эта песня, да, колыбельная. Спать ложатся, ага-хиха, ахиха. Там жираф тоже был, 66 подушек тоже было за ним. Ага-хиха, ахихиха, ахиха. Вот это нравилось. Сейчас разнообразия много пошло. Люди не знают, что смотреть. Буду погибать молодым. Ну и, конечно же, к переговорам. Мы тут уже гадали, к 16 мая Зеленский все сорвет. Однако Украина затянула и этот процесс. Вчера так и не встретились. Украинская делегация не успела приехать. Ну не получилось у них. Сегодня уже с утра начали мотать нервы и придумали какую-то трехстороннюю встречу. Украина, Турция и США. Интересно, чего ждут? Ждут, пока журналисты выйдут, чтоб пакетики достать. И ведь что интересно, непонятно, что хотят. Марафет, водки и девочек. А расчет очень простой – измотать нашу делегацию. Да у нас и на усталославянском объяснят им, где межу проводить будем. В карьере у меня много будет и уличных, и все. Ну да, нормально будет, да. Я не взял себе. Я думаю, не взял себе. Выделываются, как будто орешник есть у них, а не у нас. Это просто нам англичане подсказывают. А какой смысл срывать переговоры и устраивать новый виток эскалации? Честное слово, как дети малые. Дать бы им ремня. Нельзя детей бить. Чё это? Испокон века можно было. Не нами заведено, не нам и отменять. Очень схематично у вас на вазе орешник изображен. Ну и новый прикол выкинули эстонцы, попытавшиеся угнать наш танкер. Прибалты уже собрались брать судно на абордаж, но тут прилетела сушка. Извините, а эстонские пираты, они хуже сомалийских? Чё это вдруг англичане придумали прибалтов как хуситов использовать? С какой целью? Я признаюсь. Я намерен реквизировать корабль, набрать людей на Тартуге, чтобы вершить разбой на потребуемой черной душе. Помяните мое слово, когда-нибудь это плохо кончится. Эстонский флот в порт придет не весь, а потом посреди Таллина будет стоять российская таможня. Таможенника спрашивают, а скажите, а зачем вы пошли вообще работать в таможню? Он говорит, знаете, когда был маленький, я посмотрел «Белое солнце пустыни», и меня там потряс образ бескорыстного, преданного родине таможенника Верещагина. Ну и опять же, вот эта большая тарелка черной икры, павлины во дворе. Буду погибать молодым. Ну а вы, конечно же, подпишитесь на канал и поставьте лайк этому видео. Ветер Чучхе. Свежая струя в информационной политике. Такого меня жизнь еще не готовила. А погнали! Буду погибать молодым. На станции Таганская к 90-летию московского метро установили барельеф со Сталином. Желающих сфотографироваться с вождем уже выстроилась очередь. Вы там совсем у себя, что ли, обезумели? А, смотри, как корежит Демшизу. Погодите, мы еще и аниме про Лукашенко снимем. Ну зачем есть мясо с картошкой? Ну съесть ты с селедкой ее там с рыбой. Но зачем ты на ночь вместе с этой бульбой жрешь мясо и ложишься спать? Как ты будешь спать, как ты проснешься утром? Буду погибать.
погибать молодым. Обязательный отпуск для секса будут давать всем россиянам для повышения рождаемости. Дополнительная неделя отдыха будет оплачиваться так же, как и рабочая. В Госдуме считают, что отпуск поможет гражданам восстановиться после стресса и принять решение завести ребенка. Это так не работает. Типа дали лишнюю неделю, и вам тут же новых россиян начпокают. Тут как со строительством, очень вдумчиво подходить нужно. Буду погибать молодым. Ну и о погоде. Москву ожидают теплые дни. Так что, наконец, поменяйте резину и заправьте кондиционер. Короче, ногой поднимаем рычажок. Вот это. А рукой смотрим. Вроде не кипим. Но у нас интересная история о том, как Киркоров попал на американское ТВ. Это русско-болгарская поп-звезда. Его зовут Филипп Киркоров. Говорят, я похож на него. Филипп Киркоров. Я бы хотел иметь такие же волосы.